Здравствуйте, мои дорогие друзья! С вами Марина. Мы в моем саду. Но это не главная причина. Вот так вот все больше расцветает у меня цветов. Вот такие красивые нарциссы расцвели. А здесь тюльпаны. Но сегодня у нас пасмурно, поэтому тюльпан не раскрывается широко. Вот эти вот тюльпаны красные, желтые, пионовидные. У них цветок как пион. И очень крупные нарциссы вот такие. Белые с нежно-желтой коронкой. Вот. А тема нашего видео сейчас будет такая. К нам пришла посылка с Озона. Вот. Вот две коробочки. Вот эта коробочка. И вот этот пакетик. А в этом пакетике антисептик. Я уже перелила. Вот сюда налила немножко пульверизатор. И все эти коробки опрыскала. И эту тоже опрыскала. Так. Опрыскивала уже хорошо, но просто вам показываю. Теперь все наши покупки, все упаковки будут вот этим вот антисептиком обрабатываться. Запаха он особого не имеет. Написано 175% у него спирта. Это как раз вот защита. Здесь у нас литр. Я уже немножко отлила. Вот. Мы очень мало куда-то ездим, но у нас бывают доставки продуктов, чего-то еще. И вот мы решили для упаковок, не знаю, ручки у автомобиля обрабатывать. Вот сейчас пойду у замка на калитке. Замок на калитке обрызгаю тоже. Вот. Защелку. Все обрызгаю спиртиком. Вот так. И даже ручку с этой стороны набрызгаю. Вот так. Чтобы убить, если кто-то брался. Ну, спиртом пахнет, конечно. Сад мой цветет, но лучше всего в этом саду цветут одуванчики. Надо вот идти сейчас туда и все эти одуванчики выдрать с корнем. Вот так. Защищайте себя от вируса. И будем здоровы, наверное. Постараемся, да? Здоровья вам. Ну и чтобы поскорее этот карантин отменили, вирус исчез, и мы все были здоровы, счастливы, занимались садоводством, ездили путешествовать, обнимали своих родных, здоровались за руку с друзьями. Вот. А пока мира защиты. Распаковку потом вам покажу.